Всем привет! Вот, как я и говорил, следующая книга, которую я буду читать, Стивен Кинг, называется «Под куполом». Вот такая вот обложка, здесь сразу же нарисован некий купол, люди. Вот, это довольно-таки объемная книжка, вот такого вот объема. Здесь у нас, значит, издательство, также клуб семейного дозвилия, 1074 страницы. Такий от кирпичик. І таке пісання. За кілька секунд зграє ворон, що, під, що пікіру, пікірували на гарбузи Еді, зіштовхнулася з чимось таким, чого раніше ніколи не бувало. Більшість із них зі зламаними шиями попадали в чагарі, її на поля обабіч гарненької лощини. По бидва боки купали розбували, розбивалися і впадали мертвими Потом их тельца стали одним из засобов, завдяки яким был заясовано контур барьера. Да, короче, коряво понимаю, в общем, перевожу на русский язык. Птицы летели летели и ударили в некий купол с помощью и попадали на землю. И образовали некий ореол, силуэт этого неизвестного купола, который опустился на город. Вот, Я так понимаю что речь пойдет о куполе и о той жизни, которая, наверное, будет развиваться под этим неким предметом. Но чем связан, чем, с чем связано появление этого купола, нам придется с вами и прочитать. Точнее, мне придется прочитать и вам рассказать. Ну вот так вот будем читать. Смотрите следующий видеосюжет о первых 100 страницах прочитанной мной книги Стивена Кинга «Под куполом».